Всем привет! Мы заезжаем в город Херцегенаурах. Еле-еле выучила это название. Мы решили посетить аутлет Adidas. Это дисконт Adidas магазин. Там должны быть недорогие вещи, фирменные. Вот сейчас узнаем. Мы приехали на огромную парковку этого торгового центра. Тут очень интересный вид с балкона. Интересно это все выглядит. Выходим с парковки. И тут вот такой вот магазин. Довольно большой. Называется Adidas Arena. Adidas Arena. Ага. Вот мы зашли внутрь через вертящиеся двери. Вот тут сразу вот так вот все выставлено. Красиво. Так, вот мы идем дальше. Тут огромная лестница и куча товаров различных. Множество товаров. То есть это действительно вот такое место интересное. Тут есть вот такие вот эти кофточки адидасовские. Сколько вот такая стоит? Прям интересно стало. 45 евро такая стоит в аутлете. Тут, значит, розовые штаны Adidas. 31 евро стоит. Всякие майки интересные. Майка, значит, стоит... Сейчас смотрим, где же цены. 23 евро. Кроссовки 140 евро стоят. Розовые. Шикарные, конечно. Так, а тут что у нас? 110 евро. Красиво, конечно, все такое шикарное. Красиво. Мне нравится. Всякие такие вещи, конечно, очень удобные в носке. 38 евро вот такая розовая кофточка. Но если здесь хорошо пошариться, можно найти очень хорошие, конечно же, скидки. Ну-ка, вот сколько, значит, женские штаны стоят такие. Сейчас посмотрим. Где ценник? Ищу. Вот где ценник. Ну-ка, поищем. Вот здесь вот есть. Ага, 52 евро. 52. Вот кофта, значит. Кофта стоит 59 евро. Такая. Тренировочная. Видите? Такие вещи. В общем, ну очень много, конечно, одежды, всякой крутой. Будем все осматривать. Вот эти вот, смотрите, какие футболочки. Сколько такая стоит? 20 евро. Красивая футболочка, конечно. Вот. Да, вон там вообще, видите, наверху сколько еще всего. Они прямо вот Я подумала, что это Бузова тренируется, но потом поняла, что это не она. Однако причесана и лицо прям точно как у Бузовой. Так, а тут что у нас? Сколько стоит? 19 евро футболка. Такая сколько? Что, почем хоккей с мячом? Хоккей с мячом 31 евро такая футболка. О! Топик с чашечками. Есть вот такая футболка. Она стоит 20 евро. Видите? Со скидкой тоже. Штаны. 38 евро. Эти манекены интересные. С сумками и ценники. Скульптурные манекены. Они бегают, занимаются йогой, спортом и всяким. Такие прям крутые. Вещи есть. Такая стоит 49 евро. Топики для трения. Топики для трения. Сколько ты стоишь? 24 евро такой. Обувь.
Какие приятные кроссовочки. Сколько же они стоят? Сколько стоят, Вов, такие? 52 евро. Ну, здесь Ну, от это 30 очень крутая обувь. Это из 38. 38, видишь, вот такие. Ой, такие хорошенькие, прям вообще Да, вот это. обалденные. Вот эти 50 стоят. Красивые. Такого мы давно не видели. Как Адидасом. 100 лет не видели. 45. 45 такие стоят, да. Очень красиво. Мне нравится. Прям такая обувь вообще шикарная. Ну, конечно, это не сравнить с нашим ассортиментом там в маленьких магазинчиках. Тут ассортимент просто гигантский. Популярный магазин очень сильно. Смотрите, даже есть женские вот такие кеды с нашивкой Adidas. И стоит всего 32 евро. Такие вот с золотой штучкой. Золотой штучкой. Они стоят 66 евро. Классные. Эти вообще по 29 евро. Это вообще дешево. Это вообще закупилка. Такие вот красавчики стоят. 42 евро они стоят. Такие беленькие. Тоже 42. Класс. За 30 евро неплохие есть. Ну, там тоже я видела, да. За 32 мне понравились. С розочками. Вот На еще шее. 15. 15 евро? Да, всего 15 евро. Такие. Да, класс вообще. 15 евро, это вообще смешные цены. Я говорю, здесь, если хорошо пошариться, вот по 28 есть. Можно найти очень много хороших вещей. Просто нужно ходить и смотреть, потому что есть 56 евро. Ой, какие прикольные. Это летний вариант, конечно, полностью летний вариант. Сколько такой летний вариант? Ага, вот он, по-моему, да. 49 евро они стоят. Здесь вот такая есть полка, называется Last Size. Это значит, что осталась последняя пара. И ее можно купить по очень сильно низкой цене. Вот мы выбрали себе по паре кроссовок. Я выбрала, естественно, эти. Я сразу же, как увидела, влюбилась в эту нашивку. Adidas. Такие неплохие. Кеды. Минимал. А, тут минимал, значит, и, ну, мой размер. 32 евро. И вот еще вот такие вот, значит, Вове кроссовки за 24 Это последний размер. То есть. Это последний last все-таки size. размер last size, да. Вот из-за того, что они last size, они, да, это, видите, light motion. Красиво. Мы идем искать для папы кепку. Сейчас будем искать. Кристина, вон кепочка. Идем. Все это, видите, носки по размерам лежат. А вот тут вот тапочки. А папа искал кепочку. Вон там кепочка. Там всякие еще. Мы сейчас поедем наверх. Видите, сколько мечей вдоль эскалатора. Вот сейчас поедем. Что же там нас ждет? Это, по-моему, Adidas Kids там для детей его вроде бы на втором. Вот так, видите, вид с эскалатора на магазин. Хочу снять магазин с высоты. Это же потрясающе. Обалдеть. Так тут все выглядит. Мы все прошли, все посмотрели. Вот оттуда с эскалатором мы дошли до сюда. Ну так то же самое все. Тоже есть и last size, и все. Сейчас вот мы с огромной лестницей будем спускаться вниз. И уже надо свои покупочки-то оплачивать надо. Меня порадовало то, что есть достаточно качественные кроссовки от 15 евро. Причем
носки здесь стоят 10 евро, а кроссовки 15. Но это, конечно, не везде можно подобрать свой размер. И в районе 25 евро можно очень качественную обувь купить. Извините, китайские тоже 25 Да, стоят. китайские И в всякие районе там, 20-25. ширпотреб всякий, а тут нормальные за 25 мы взяли, за 32. Я считаю, это вообще за копейки Adidas. Просто за копейки. В любой стране. Так что все нормально, мы сегодня, нам повезло. Все, мы оплатили. И сейчас мы выходим. Как красиво мы в Ирланген приехали. Вот мы ехали. Мы приехали в Ирланген прогуляться по ботаническому саду или еще куда-нибудь сходить. Ирланген – красивый город, и сейчас пора тюльпанов, поэтому везде цветут тюльпаны. Из близлежащих Ирланген один из самых любимых городов на самом деле, потому что он такой вот уютный, он такой красивый. Тут есть ботанический сад, тут есть университет, тут есть фонтаны. Трехэтажный или четырехэтажный магазин Талия книжный, хороший Макдональдс, ну, в общем, торговые центры всякие. Конечно, один из любимых. Вот такие кафешки всякие. Все люди сидят на солнышке, пьют кофе, загорают. А мы идем дальше. Ирландия, город велосипедистов. Здесь очень много велосипедов. Вот видите, велосипедные парковки. Помните, мы как-то вам в другом видео показывали, сколько же здесь было велосипедов? Вот. Сейчас идем. Видите, как тут изменилось все, да, за зиму. Сейчас весна только. И еще пока деревья не все зазеленели, но зеленеют в процессе. Продолжаем прогулку. Вот. Идем. Хотим покушать. Вот он уже Макдональдс приближается. Он тут такой прикольный, старинный, древний. Да, красиво. Да. Сейчас мы будем заказывать вегетарианские бургеры без соуса, без огурца, без лука. В общем, придется его корректировать. А вот магазин Талия, в который я хочу. Обязательно зайду. Ну, Макдональдс вообще здесь такой, вы знаете, прям изнутри такое старинное здание с колоннами. Очень сильно контрастирует с тем, что это Макдональдс. Вот из «Храбуря безумия» мы увидели Дербек. Вот. И там, конечно же, вкуснее. Мы пришли в такое кафе Дербек. Здесь вот такие вот у нас кофе. Бутерброды совершенно интересные. И сейчас будем. Вот мы в саду университета в Ирлангене. Вот тут этот фонтан. Вот видите, как гиацинты здесь распустились с анютиными глазками. И дальше, вот видите, такого вот интересного цвета анютины глазки посадили. И видите, цветущее дерево, мне кажется, это магнолия. Давайте подойдем и узнаем. Вот подходим уже с вами к дереву. Да, это магнолия, и она потрясающе огромная. Вы только посмотрите, как красиво она распустилась, какая она большая и какая она невероятная. О, боже ж ты мой. Пойдемте подойдем поближе. Какие красивые цветы. Это же вообще... Она такая шикарная. Ой. Она, кстати, у нее очень нежный аромат. Она практически не пахнет, но она такая красивая. Вы посмотрите на это розовое великолепие. О! Я счастлива, что я встретила такую магнолию. А ее, кстати, когда ночью, видите, примораживает, бывает, да, я чуть-чуть морозцом-то это поприбила, конечно. Но она просто, я не знаю, я прям трогаю цветы. Шикарно. Шикарно. Так, все, мы зашли в ботанический сад. Вот такая здесь все красота. Тоже есть звездчатая магнолия, такая вот красивая цветет. Тоже такая вот прям, видите, пушистая-пушистая. Прям приятная такая магнолия. Шикарная. Смотрите, какие тут цветы. Все в желтеньких цветочках. Прелесть прям. Какой хороший ботанический сад вообще. Таким большим гусем. Угу. Вот. И вот такая вот как это и дерево выдолбленное. Угу. Коробки пили воду. О, крокодил. Крокодил. Деревянный. Ой, да, точно, деревянный крокодил. И тут дальше. Смотрите, как вот все обустроено, обихожено. Такой вот древний сад этот ботанический.
Лангене. И вот он вот такой вот необычный, конечно. Необычные дорожки, видите, как сделано. Мне очень нравится здесь. Можно раз вот и сюда забрести и от всех спрятаться где-то вот тут. Раз, и тебя не видно. Здорово. Всякие. Видите, так все сделано, интересно. Раз, можно вот сюда на лесенку взять и забраться. И раз, уже снимаешь с высоты. Видите, как интересно. Правда, ветерок сегодня. Тут на пригорке тоже цветы растут. Там наши идут, а я здесь брожу. С этой стороны. Раз можно вот тут вот между этими пройти, прогуляться. Тут что-то вот розовенькое, видите, цветет такое маленькое. Вот. А дальше выходишь, вот, а тут еще вот такие вот цветочки. Видите? Очень красивенько. Ну, вон там детки резвятся. Вот такие вот деревянные штучки. Здесь вот так идешь. Там тоже все цветет, такие дорожки. Тут какая-то каменная страна какая-то, а там уже теплицы. Видите? Вон там что-то цветет, такое потрясающее прям. Вот такие. Видите, обалдеть, какие цветы цветут. Что вот оно такое цветет? Вон там он уже как на розы похоже. Но я сейчас хочу снять поближе. Вот какие цветы. Полосатый, главное. Главное, он полосатый. А он делает что-то такое же. Интересно. И вон как белое тоже, да, там цветет. И вот оно вот такое, видите? Это весенний цветок, иначе он бы на улице не выжил, да? Видите, какие вот тут? Ж надо. Я думала, розы. Нет, не розы. Видите, какие цветы интересные? Видите, А вот белый кустик тоже. угу. Ой, Ж надо, ой, какие какая цветы красота. странные. Ж надо. И ща. Так, мы тут вот проходим, видите? А еще можно вот здесь пройти. Ну-ка я сюда сейчас. Хочу сюда пройти. Ой, смотрите. А пахнет. Ой, как здесь пахнет. Ой, как цветами здесь пахнет. Это ж надо вот притрониться. Всякие другие цветы. Но тут очень сильно пахнет цветами. Прям очень-очень. А я ищу дерево, у которого свисают цветы. Вот оно. Я тут Ну, я фотографирую. видела, в Японии Обалдеть. такие показывали. Какое красивое дерево. Кадры показывали про эту Это японское дерево, да. А вот это что-то Японская Гойла, сакура, это другая. Закарпатье это Видите, какие нежные цветочки. Ромашка, я так понимаю, лекарственная. Вот это же лекарственная ромашка обыкновенная растет. Оранжерея есть. Шикарно. Где же как? Не, кактусы, видимо, в соседней. Тут немножко есть каких-то, но тут не кактусы, да, тут просто оранжерея. Черепахи вылезли Такие. в Греции. Инопланетные штуки, видите, растут. Тут вот кактусы, долина кактусов. А где черепахи Вов вылезли? Ой, черепашки! Здесь очень красивые. Обалдеть, такие черепахи прикольные. Ну-ка, давайте увеличим. Вон они, видите, греются на солнышке, прикольные такие. Тюльпаны-то какие. Вы посмотрите, какие тюльпанищи. Это же прям тюльпанище. Есть еще вот такие всякие розовые, фиолетовые. Дополнительные маски, пальмы, что такое. А еще тут рыбки живут. Такие рыбки. Ж надо. Столько рыбок. Вот тоже плавает. Это как Сейчас вот Хотела такие своим рыбки. знакомым А вот бы еще вот тех рыбок снова. Вот они, крупные рыбины. Вот какие рыбины. Видите? Огромные тут ходят рыбины, оказывается, в этом прудике. То есть не только маленькие, да? Вон они поплыли, видите? Их можно это, поближе снимать.
маленькая. Где ты горось? Вот она, рыба. Видите, рыба. Охотится тут зачем-то, я не знаю. Ай, какие цветы. Ай, какие цветы прямо. Надо вот и тут цветет, и тут цветет, все цветет. Вот эти-то вообще красивые, да, Вов? Они немножко уже вять начали, но красивые цветы. И вот те, которые мы видели там. Классно. Видишь, такое помещение. И вот такие цветы еще есть шикарные. Видите? Очень мне нравятся они. Очень красиво. Еще кто-то цветет такой интересный. На орхидею похож. Ой. Мне вот эти трубочки вообще оранжевые приглянулись. Красивые цветы. А тут еще одна орхидея. Какая шикарная орхидея. Опять мы зашли в тропические тропики. Тут так жарко. Тут кто-то вот под стеклом еще цветет. Ух, жарко здесь. Ух, жарко. Кто-то там еще кракает. Слышишь, Вов? Кто-то только что кракал. Ух, слышишь? Слышишь звук, Вов? Попугай. Ага. Интересно, где они? Вон там кто-то цветет наверху красный, а вот оранжевый, видишь? Вот бы узнать, кто это кракает. Не видно пока. Зато слышно. Слышно. А тут гнезда живут. А вот гнезда подвешены, в гнездах и кракают. Ой, вон оно ходит, кракает. Это дрозд. Дрозд. Дрозд же он называется, да? Или скворец? Дрозд? Вот он кракает, ходит здесь. Ну, гнезда подвешены прям, или это может быть горшки? Цветы. Да, это горшки. Ходит тут общительный какой товарищ. А мы думали, ты тропическая птица, а ты просто наша птица. Ага. Огромный. Мы пришли в магазин Алия. Магазин. Мы сейчас поднимаемся наверх. Книжный магазин. Один из любимых. Вот так поднимаемся. Это в Ирландии магазин. Это никак в Нюрнберге, но он похож чем-то. Сейчас найдем эзотерический отдел и отдел манги для Максима. Мы пришли в эзотерический отдел. У них перестановочка небольшая. Тут вот Будда сидит. Такой. Ой, как пахнет благовониями. Смотрите, какие маленькие тарелочки. Как благовония, да, видимо. Ой, такие хорошенькие все прям. Вот тут религион, значит, философия и эзотерика. И вот, значит, карты Таро стоят, видите, всякие. Сейчас буду себе чего-нибудь, и рядом Брюс Ли. Чего-нибудь буду себе смотреть, выбирать. Может, что-то есть, что у меня нет. Видите? Всякие книги.